Но не дошло до него, не хватило времени депутатов, там же очень четко отслеживается, как только не хватает форму, настолько закон важный был. Ну и 10 грудня, -го 10 декабря, конечно, это было. Бы причем, а я вам скажу, мы сидели на балконе, а война шла еще, в кулуарах еще очень шла, то есть до последней минуты. Я ценю, хотел проткнуть свой популистский, там что-то что, -то, что -то было по зарплатам богослужащим, который реально просто без, не проходило, просто сразу убивает весь закон, потому что он, э, такие изменения, которые он хотел внести в закон популисты просто. Их надо вводить просто в бюджетный кодекс. А самое главное, бегал там Николай Николайчука, его помощники, все это за администрации президента. И хотел, они отстаивали одну норму, которую они до сих пор хотят ввести, уже видели виде поправок к закону, это то, чтобы головы областных и районных державных администраций выбирались по конкурсной комиссии. конкурсная комиссия была не та, которая ссылалась за законом, Кадминовская, которая там формируется в том числе, а была своя кулуарная командная комиссия в администрации президента. До последней минуты, очень хорошо развел всех, вот эту сутату, разрулил, раз, не развел, а разрулили вот, и лазили, вот они вдвоем, как-то это все, столкнули память этими и как-то этот закон прошел, принципе, люди, которые... вот. уже говорю, что вот в среду было заседание, комитет у нас просто пригласил опять его на школу, потому что уже внесено 16 законопроектов, справки к этому закону, один наш, потому что есть уже немножко некоторые вещи повылазили, в том числе вот по голяму РДА. Сейчас я вам скажу, в чем проблема. То есть есть категория А госслужащих, это высший корпус госслужбы, это госсекретари, это керевники державных ключей, державных деж органов. И це, в нашей концепции это будут головы областных администраций. А значит, э, администрация президента на всех рабочих группах там, на всех наставила, что РДА, головы РДА тоже должны быть категории А, уже понятно почему, потому что они рассчитывали, что не все это заберет в администрацию президента. І вот И В нашей правке есть то, что э, ряда мы вводим группу Б, то есть конкурсы на болевые рда будут проводить комиссии, к недостоременному в областных администрациях. Вот. А на голебуда они должны быть, вот сейчас, согласно закону, должны быть по ту конкурсную комиссию через конкурс открытый, ну, там, прозор, это как мы закладываем, который будут сформированы на центральном уровне. Вот и сейчас мы эту правку мы в вести, там еще есть несколько там служб. службы, то есть возникли еще вопрос, хотя э, замы министра и МЗС и там антимонопольника они приходили, но вот сейчас у них ой, ой, мы об этом забыли, ой мы об этом забыли, вот это все что забыли, сейчас надо мы их, там сделали 4370 закон, но есть такой депутат Анчиров, так понимаю. Да очень хороший знакомый Ковальчика, который в сумму опять всовывает то, что он хочет все это через свою карманную комиссию, через администрацию президента, через ту комиссию. Там, там 70% комиссии формирует президент, 30% рекламная рада, там нету и близко никого с там общественных организаций и так далее. То есть это, я, когда полемика была на комитете, я Гончарову задал вопрос, там, вот здесь... Скажите, пожалуйста, если вы... Вот вы вы знали, что следующий президент будет не Порошенко, а будет Минукович а Мьюза, вы его носили в этот законопроект? Вот под кого это закон? Вы думаете, что Порошенко будет вечным президентом? Хороший типа президент, это мой президент, пусть он этим все решает. Ну, там значит, Ну, то есть э, резонанс. Мы еще поднимем, у нас уже было готово было заявление от РП по этому поводу, но так как принято было, то сейчас не, не прошел этот законопроект. Создана будет рабочая группа до, до прочевания 4370. Ясно, я не думаю, не знаю, будет ли дальше пытаться Гончарова пропихивать этот закон, этот законопроект, эту норму. Может, скорее всего, может быть и нет. Если нет, то если будет, то опять-таки ресурсы есть, чтобы отбить и там, шум поднять в едином пространстве. Эм, вот та команда, когда возвращается, та команда, которую мы тогда создали общую -то команду. Она работает до сих пор, и мы уже перешли, ну, в чем проблема возникла а, с, с законом про госслужбу. Закон про госслужбу есть где-то, а, где, это одна, одна, одна пятая часть а, того, что называется реформа государственного управления. <coughs> реформа государственного управления состоит, это опять классификация Сигмы, ЕС, состоит из нескольких направлений. Это реформа центральных органов и то есть Кабмин и еще то есть системы экономической Влады, это реформа госслужбы, это реформа, это админ после государства, и это прозорник финансов, то есть прозорник бюджета. И так получилось, что эти два реформы начинались одновременно, но, собственно, всю стратегию. То есть вот этот Яценюка, а именно там за то есть министр кабинета министра Нищенко отвечал за то, что она, они сделают, создадут стратегию реформы всего госуправления, составляющей которой должна быть реформа государственного. Вот. Они эту работу провалили, то есть за год ничего меняемого, то, что даже можно было и прочитать не было. Вот. И буквально уже когда Гройсман стал премьер-министром, эта работа, то есть за год стратегии нету. То есть там было что-то написано, но, но ни кашторос, ничего. То есть я говорю, дайте нам кашторос. А, Санюк говорил, это уже у меня сказано на последней встрече, вы дайте нам деньги, мы их поделим. Но вы дайте нам хотя бы принцип, как их поделить. Да? Вот, хотя бы посчитайте, на какие за... Не, вы дайте, мы поделим. Вот мы ровно всем раздадим госслужащим по 100 долларов, все будут счастливы. А речь шла тогда о 90 миллионах евро, вот, и они так и не были выбиты. Это еще в сентябре то есть они были выделены, но они пошли на они согласовали, что пошли на децентрализацию. Я расскажу, как сейчас, как, как, как мы писали раз, как это все согласовывается, это интересно, потому что буквально позавчера я целый день сидел с экспертами ЕС, а ЕС решил, что ладно, раз украинский уряд некому писать, он выделил трех, сейчас в Албании идет такая, в Албания готовится стать вступить в ЕС, потому что там очень активно они Работал. Вот. И три эксперта, один бывший Грегори, Фран... министр во Франции, второй немец, бывший министр, и третий словенец. Вот они, э, я вам скажу, я они взялись помогать, они практически очень много, они дали нам фреймы, они нам очень помогли, если не сказать, что кто кому помогал. И позавчера целый день мы так вот не, не вставая с 10 до 8. Мы уже финально проходили э, все документы. Документы состоят из тех стратегии, потом основные таблицы, основные задачи, индикаторы. То есть они четко отслеживаются, потом экшен-план. И четвертое это каштораз. То есть пока мы не прошли все, уже финально все, не согласовали все вещи, из-за стола никто не встал. И я себе в трудом умажу, я в это, там, чтобы наш министр сидел целый день и работал над техническим документом, важным техническим документом, не вставая. То есть я получил просто там, ну, колоссально было тяжело, то есть устал очень, да, но я колоссально то, что как это все работает, что. Вот. В понедельник уже, значит, у нас выносится это на Курганскую рату, эти все документы, по плану, стратегия должна быть принята на заседании уряда 23 июня. Но 14 июня будет заседать Совет ЕАС, то есть если 13 июня мы не дадим вменяемый кошторос, то есть они 14 июня должны понять, сколько денег у них будет. То есть, то есть, тогда уже это откладывается еще в Но кошторос у нас есть, сейчас вот идет активно, просто немножко там несогласование в цифрах. Вообще удивительная вещь, Значит, к Кушторсу мы перешли где-то уже где-то полшестого вечера. Этим занимался там, ну, я помогал, мы вместе с прайс работали. Мы показали, вышло не ну, перевода не было, вот, назовите цифру. Ну, назвали цифру. Скажу вам там, 150 миллионов евро. Немец сказал, five minutes, вышел в коридор, через пять не вернулся. Окей, согласован так, то есть на прямой связи идет, то есть это у нас просто, понимаете, у нас, да, мы там, мы там закладывали много какие-то модели, все это как бы вот вопросы доплат, вопросы там и так далее, разные модели, но это все модели делаются людьми и четких бумажек подложить под каждую цифру у нас нет, мы просто где-то представляем, ну модели еще раз, будучи там математиком, физиком, мы это все моделировали по-разному, но это все сделали, ну, три человека буквально, да, ну, вот, 50 миллионов, и эта цифра фактически одобрена ЕС. Дальше ее надо просто еще там не попросили. Причем мы сказали, не надо нам, ни, не, не, нет какого министра, нет премьер-министра, напишите от себя, просто должно быть разложено цифра. это, все, ну, это все, все Просто до 14 числа надо, чтобы эта цифра была. Вот так это все происходит. Ну, закон госслужбы, там городские э, советы могут устанавливать такую зарплату для своих служб? Значит, есть городские советы, не подпадают под закон про службу. Городские советы службы есть второй закон, который сейчас еще находится в работе. Работа на, на уровне на рабочей группы уже завершена. Я думаю, что где-то на следующей неделе, я думаю, он будет вынесен на комитет. Называется закон про службу в места и заболевания. А, то есть принципы, которые заложены в законную службу, они фактически дословно пришли туда. Но там есть свои нюансы, и ассоциация городов настаивала на том, чтобы, что города есть разные, чтобы они могли сами свою зарплату устанавливать своим службам. То есть принципы конкурсность, неполитичность, там, карьерность, это все сохраняется. Но зарплата там, там нет такой четкой привязанности. Они зарплату устанавливают сами, штатный рост все это совершенно